Значит, добрый день, уважаемые. Представляю Чебыленко Валентина Миляна, учитель русского языка и литературы, средней школы номер два, председатель Союза предпринимателей ВГТ Затока Ковчег. Значит, первый раз участвовал в предвыборной кампании, потому что э, от э, числа предпринимателей баллотировалось от затонских жителей в горсовет. Э, принимало участие 7 человек, э, и прошел более достойный, это Игорь Кучер, у него 299 голосов, у меня 105, но я все равно остаюсь и буду выполнять те обязанности, которые на меня возложила э, ну, громада предпринимателей Затоки. Что я могу сказать? 29-го вы помните, как мы были здесь транспарантами, как комиссия ваша, уважаемая, пошла на встречу, сняла Танасову с занимаемой должности, вы, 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 вывела ее из состава э, членов э, комиссии. Значит, на следующий день в 10 часов представители от вас это Елена, Ряна, Владимир, да? да. И, по-моему, кто был еще третий? Варту, да? Приехали, передали Пиркину протокол вашего собрания. Он подписал, согласился, передали мандат, вручили ему. Поступила информация, что Тарасов унесла все документы из сейфа, сейф не открывается, ключей нет. Я никогда в жизни не принимала участие в выборах, я не знала, мы сидим, присутствуем, как, поскольку у нас есть право на, на присутствие в этой комиссии. И было вроде как принято решение печатать сейф, поскольку Пиркин принимает уже э, председательство. Вдруг влетает э, Мельниченко и Хрюненко с истерическим криком. Вы знаете, если бы мне никто не... я сама не присутствовала при этом, я бы никогда в жизни не поверила. И 30 молодчиков, наверное, от 25 до 50 лет. Клименко э -э начинает кричать истерически, что здесь происходит, на, каку на каком основании, по какому праву. Мельниченко хватает акты, рвет, бросает бумагу нам, женщинам, сидящим в лицо. Один акт рвет и ложит себе э значит, э в пиджак. Тут же нагло смеются над нами циничные, говорят, попробуйте докажите, что мы здесь что-то порвали. Я думаю, что члены вашей комиссии рассказывали вам. Жалко, что не было кинокамеры, это все заснято. Затем один из э, членов этой комиссии, Колев, начинает истерически кричать всем вот отсюда, кроме кандидатов и наблюдателей, предъявите свои мандаты. Я предъявляю мандат. Мельниченко Григорий Викторович забирает у меня мандат говорить, что он недействителен. Я просто, слава Богу, что я не отдала паспорт, потому что могли порвать все на свете. Это беспредельщики стопроцентные. Начинается такая потасовка, толкают секретаря совета Виктор Борисовича Гончаренко, пытаются вывести нас на какой-то конфликт, хотя кого было выводить на конфликт, там были женщины и э, просто в шоковом состоянии. Когда мы выходим за пределы, то есть мы понимаем, что какая-то у них произошла заминка, и я обращаюсь к Ильменко, я ему говорю, Игорь, я учительница во второй школе, я воспитываю твоих детей. То есть уже пошла такая атака на нас, мы понимаем, или нас бить будут, потому что 30 человек очень крепкого телосложения, его, так сказать, верно подданы. Я говорю, я твоих сыновей в школе воспитываю, неужели ты будешь меня бить как учительницу? Я классный руководитель твоей двоюродной сестры Тани Абловой. Твой зять, Сережи, же мой ученик, мы с тобой вместе были на свадьбе. Ты будешь меня бить, Игорь. И он как-то остановился. Как-то он остановился. Нет, я не буду вас бить. Я... Ну а что ты, какими методами ты пользуешься, что ты врываешься и так далее? Как-то мы рассосали эту ситуацию, потому что мы просто не знали, как нам себя вести. Ну, Елена, Владимир, Артур, по-моему, вышли на улицу и тут же уехали, выдали? Потому что стояли, стояли да. там, но молодчики зажали их со всех сторон. Я не знаю, как, как вообще членам комиссии вашей я тоже не завидую, потому что мы были все ошеломлены и э, просто врасплох мы не ожидали, что такое может вообще, собственно говоря, произойти. Э, затем я Григория э, Мельниченко вывела и говорю, Гриша, я простая учительница, женщина, зачем ты забрал мой мандат? Ну что он тебе даст, этот мандат? Ты порвал документы, мы твои избиратели. Ты же хочешь баллотироваться, ты идешь на городского голову, но как же ты себя так ведешь, это же некрасиво. Отдай мне документ. Мало, я, во-первых, я не знала, что он хочет с ним сделать, ты что будешь, его рвать или что. Зачем ты его забрал? Он говорит, да, действительно, и отдал мне мандат обратно. Мы до 6 часов вечера находимся там, мы понимаем, что в нашей комиссии только Кущенко, Тамара Степана, которая постоянно эту тайную Танасовскую комиссию э, в, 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 хоть как-то, знаете, хоть окремую думку и й Людина, на которую они не могут никак, никак повлиять. В 6 часов вечера Танасова привозит э, решение из какого-то суда апелляционного в Одессе. Я так думаю, что карманного суда, потому что каким образом она могла от, от, отменить ваше решение? Ну, это домыслы э -э привозят и в 6 часов вечера. Эта комиссия снова поднимается наверх, блокируется полностью двери первого этажа школы. Опять же, этими людьми составе 30 человек. Причем эти люди ведут себя очень неадекватно, они пьют водки, водку, они плюют семечки. Они едят колбасу. Да. Нас, в общем-то, да. вот это вот столкновение, да, да, которое да. произошло. Только три работника да. милиции присутствовали при этом. Да. Вот. Сейчас захватите трубку, вот тоже ищете, что тоже. Значит, на тесто по которой мы имеем право... Скосовато решение стоящей комиссии. Нет, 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 там есть. регистрации что ты говоришь? Повноважение дали... того. По Повноважение. все а дальше Мы тут что Наизусть Где 26 -я. 25 -я. Это где-то 26-я. 25-я. Это Это где-то 25-я статья. А где еще одно решение? Их два было. И в общем с 6 до 10 вечера эти 30 человек ни нас, ни кандидатов, ни наблюдателей не впускали наверх Танасовой и. Мы не знали, что, собственно говоря, там происходило. Единственное, они пробалтывались с сотрудниками милиции о том, что они пытаются изо всех сил снять кандидата Надежду Федоровну Яксову с перегона. Они, вы помните, что 29 числа доверенное лицо Диденко Наталья Дмитриевна прочитала, что Надежда Федоровна Яксова прекратила всякую агитационную работу. Почему? Надежда Федоровна сегодня даже на митинге говорила, что она предполагала, и были такие, как бы, эм, информация такая поступила, что они могут сфабриковать какую-то липовую, липовые листовки для того, чтобы ее очернить и вынести ей третье по Ну, в принципе, Егорова, доверенное лицо Звягинцева, какие-то листовки туда носила наверное. Причем доверенное лицо Надежды Федоровны Наташу Диденко не впускали, а Егорову, э Татьяну, эти молочики впускали туда-обратно. То есть могли туда зайти только те люди, которых они выбирают. Они просто так, ни кандидаты, ни наблюдатели, ничего. Но поскольку это Затоцкая земля, и это очень стало быстро известно всему поселку, то пришли женщины. Пришли женщины и стали спрашивать у этих молодчиков, что вы, собственно говоря, здесь делаете. Несколько женщин начали обращаться к одному, ко второму, говоря, что ты должен мне такую-то сумму денег. Я, говорит, на своей земле, у меня четвертое поколение, что ты здесь делаешь? А ты э, наехал на человека, ты должен сидеть в тюрьме, а ты в этой группировке вместо того, чтобы принять какой-то суд, ты сюда пришел еще какие-то разборки. Ну, в общем, начались вот какие-то трения. Вы знаете, одна женщина уже лежала под молотчиками в ногах, и ей наступили на капюшон, могли бы наступить и на голову. Наташе порвали куртку, и вот я чувствую, что полминуты меня затянут туда тоже, потому что началась потасовка. Что такое три милиционера? Я звонила Кучеренко Дмитрию Дмитриевичу. Сначала он сказал, что он занят, потом он просто сбрасывал трубку. Никакой помощи, никого к нам не прибыло. То есть подбежали затоцкие мужчины, и вы знаете, вот такое мужество и героизм просто проявился, что они, не причинив этим молодчикам никакого вреда, очень как-то спокойно оттеснили и вывели за пределы школы. И тут мы узнаем, что Надежде Федоровне вынесена третья. Ну как бы вот слухи, они уже начинают праздновать, что они, э, Танасовская комиссия празднует, распространяет слухи, что они ясно вынесли третье предупреждение, снимают ее с перегонов, Нужно писать протокол. Протокол писать некому, потому что в этой комиссии э, очень безграмотные люди. Двое из них оставались на второй год в, Затоцких, в Затоцкой школе. Юрист, я не знаю, наелся суши, он вообще в работном состоянии. Он даже, у него произошел приступ прямо там в комнате. И, и, и тетя Лена, и граждан Валентина, и Наташа Диденко поднимаются наверх, но добиться протокола было невозможно. С одной стороны, это было затягивание времени, чтобы не выдать протокол. С другой стороны, они настолько ограниченные люди, что они писать его действительно быстро не умеют. И они выдали этот протокол в полвосьмого утра. Можете себе представить, какое было наше состояние от обиды, от несправедливости этой комиссии, которая из пальца высосала и вынесла э, три предупреждения совершенно необоснованно и незаконно. Но в полшестого утра мы знаем, что пришло решение Белгороднестровского суда о том, чтобы Надежду Федоровну восстановить. Мы очень переживали всей громадой, чтобы молодчики Хлебненко снова не приехали в 8 утра. И... А и... в раз не прозвучало в каком-то суде? Вот вы первый раз сказали, в каком-то суде неизвестно. Почему вы сейчас эту же фразу не повторили? В каком-то суде восстановили? Вы же уже будете последовательны. Ну, ну, вы извините, может быть, я переживаю, первый раз перед вами выступаю. Я потом еще вернусь, если вы скажете. Я хочу просто точно, чтобы ничего не упустить, как это было честно, рассказать. Мы очень переживали, пока в 8 утра начнутся выборы, потому что мы боялись, что Хлебненко в любую секунду с Мельниченко, видел их действия, могут сорвать предвыборную кампанию. Что так, такая информация до нас доходила. Мы ели до 10 вечера дожили, и действительно явка была из 1302 жителя Затоки. Поселок сразу обнес, ну, весь поселок знал, что происходит. И явка была, 972 жителя пришли в стопроцентности. В общем, 1302 и 972 вот этих людей не было, потому что они, ну, видать, квартиры покупают, для бизнеса создают, но они прописаны, но не проживают. А в принципе, поселок, я не буду точно утверждать, но, по-моему, пришел на 100%. Люди очень активно участвовали в предвыборной кампании. Работало одновременно 4 кинокамеры, 53 наблюдателя, очень много представителей, даже были представители коррупционного отдела там, ну я даже не запомнила всех, но очень серьезно. Значит, в 10 часов вечера, когда закончились выборы, мы, мы приступила счетная комиссия к подсчету голосов. Считали настолько прозрачно, тщательно, вот 972 бюллетеня, каждый листочек на общем столе ложился отдельно. Не разрешали раньше времени голову считать. Но когда считали до 6 часов вечера первого числа, с 10 вечера до 6 вечера следующего дня. Комиссия уже двое суток не спит, никто не выходит никуда. В 10 часов вечера 31-го закрыли, никто из зданий не выходит, никуда не ходит. Только вот туалеты, вот как бы все. Никто никуда не выходил. Когда наступило 4 часа и стали считать голову, была такая тишина. Просто тишина, даже муха не летела. 537 голосов у Ярцевой, 235 у Звягинцева, 82 у Синины, 64 у Сырцевича и 25 у Минчуева. Мы помним э эти голоса на каждый, понимаете, каждый, ждали этой справедливости. Заканчиваются в 6 часов вечера. Я никогда не принимала участие в выборах, но поскольку я болею душой за предпринимателей и за затоку, я вдруг узнаю, я не знала об этом, что какая-то часть бюллетней протоколов должна уехать сюда, в ТВК, а часть, которая э, э, за затоку, должна остаться там. Я начинаю спрашивать, а кто же будет охранять эти бюллетни? Оказывается, милиция не берет на себя ответственность бюллетни по затоке охранять. Тем не менее, девчата, которые с счетной комиссии двое суток не спавшие, они тоже, они уже устали, они уже не могли, но они изо всех сил начинают подсчитывать и заканчивать ту работу, которую они обязаны заканчивать. Мы даже к ним не подходим, мы просто стоим со стороны и как бы, ну, мы же не имеем права не помочь ничего. И вот они начинают передавать протоколы и бюллетни э, Танасовой по акту. Она цепляется каким-то запятым, каким-то палочком, она возвращает им это, не хочет принимать. Мы звоним, пытаемся пригласить Татьяну Федоровну. Поскольку я знаю, что такой массовости против кандидатов, наверное, я не знаю, ни в одной области не было. Я знаю, что три суда у Чередниченко Анатолия Григорьевича, два суда у Наносского Игоря Николаевича, два суда у Чешелестенко. Но против Ярцева это просто атака, просто охота, понимаете, на Ярцева. И спасения нема, ну нема спасения. И мы стали звонить сюда, в ТВК, и получается, что такая же ситуация была и в Сергеевке. И Татьяна Федоровна, благодарна ей, она приехала. Она пытается объяснить Танасовой, что-то там они говорят, по правилам, как это должно все происходить. Три часа ночи. То есть те, кто болел, вот я, например, три-трое суток, трое, я не выходила оттуда вообще. Трое суток, трое дней, трое ночей мы переживали, мы боялись любой, потому что мы видели Хлиненко и Мельниченко в действии с молодчиками. Мы боялись и переживали, что это может в любую секунду повториться в любую минуту. Поэтому мы не уходили оттуда, чтобы оказать поддержку, хоть какую-то моральную помощь. Драться мы с мужчинами взрослыми, естественно, не, не будем, а милиции э, защит, защиты нет никакой. И я говорю, девочки, внутри часа ночи, вам как бы Татьяна Федоровна. Мы говорим, объяснилось, может быть, вы уже, ну как же бы сказать. Не успели мы доехать домой, пол пятого утра, звонят нам девчата и говорят, что Танасова все-таки отказывается принимать эти бюллетни. Ну, почитали закон и ответили, что если она отказывается принимать эти протоколы и бюллетни, они сейчас под мигалками в ЦВК в Киев будут это вести. Ну что же делать уже, они третьи сутки не спят, какой-то ерунде она цепляется, вот она приняла приняла, они затолкали этот бюллетни в сейф, э, сами они его запечатали и оставили со своей стороны человека, с нашей, со стороны счетной комиссии человека. Милиция охранять отказалась. И вот в таком режиме, в общем-то, это все происходило. Тамара Степановна Кущенко весь этот период 2, 3, 4 числа, она говорит Танасовой о, о том, пусть она сама приедет, расскажет, что если какие-то жалобы, заявления, нужно их сейчас рассмотреть, нужно сейчас э, открыть протоколы, нужно сейчас смотреть протоколы. Если что-то непонятно, значит нужно писать уточняющие протоколы. Это, естественно, ни 2, ни 3, ни 4 числа не делается. Как мы 5 числа, собственно говоря, оказались опять в затоке? вдруг идет информация что 5 числа на 12 часов затовская избирательная комиссия приглашает всех кто победил выбора но тут же появляется такая информация что хлебненко и народный депутат барвиненко прибыли в затовскую комиссию опять наводить порядок у меня вопрос какое отношение к затоке да уже в эту минуту имел игорь Хлебненко? почему он себя так ведет как царь Сия руси Понимаете? Он прибыл с народным депутатом Барвиненко. Кто вам мешает, они спрашивают у Танасовой здесь вести работу. Значит, никто не мешает. И вдруг появляется Кучеренко Дмитрий Дмитриевич, охраняя правильную работу комиссии Затоцкой. До этого Кучеренко не было, я ему в лицо это несколько раз говорила. Заполняется вся Затоцкая школа к вечеру э, всей милиции города Белгород-Днестровского. Все абсолютно вызывается беркут с автоматами. То есть, когда мы ушли во втором часу ночи, то беркут с автоматами полностью окружил э -э -э среднюю школу э -э Затоки. Значит, просят Томасову и всю избирательную комиссию, чтобы они скрыли протоколы. Но пока Татьяна Федоровна не приехала, никто не собирается открывать протоколы, никто не собирается работать, тянется время. Открываются протоколы, находятся какие-то палочки, какие-то запятые, какие-то неточности, и э, полностью все 34 протокола от начала до конца девочки переписывают. Переписывают, отдают, уже прицепиться не к чему. Ну, Елена, вы тоже присутствовали при этом. Вы это наблюдали, это тоже. Совтур присутствовал, вы, владелец, присутствовали. Прицепиться не к чему. Это на камеру снято, это по Белгороднестровскому телевидению это все э, э, показывалось. Татьяна Федоровна говорит, Лариса Алексеевна, голосуйте за протоколы или голосуйте, или не голосуйте, мы все стояли, это видели. Отказывается голосовать комиссия. Все-таки она голосует. Все протоколы, все 17 протоколов принимаются единогласно. Единогласно принимаются все 17 протоколов. Подписываются все протоколы. На глазах у нас, уже двери были открыты. Ставятся мокрые печати. 23 часа 20 минут. Все печати стоят. Все протоколы подписаны. Единогласно за протоколы проголосованы. Что остается? Что должен сделать председатель Затотской избирательной комиссии? Тем не менее, находится адвокат Звягинцева, здесь же Василий Ивановича, который постоянно связывается э, с юристом Владимиром из Затовской избирательной комиссии и дает четкие указания, как юрист должен себя вести, как Танасова должна себя вести, чтобы затягивать время и до 12 часов не объявить результаты выборов. Хотя, я еще раз хочу внимание, это все записано в телевидении. Протоколы подписаны, единогласно проголосовали за результаты выборов, печати поставили, в конверты сложили. Когда наступает час ночи, конечно же, люди уже от такого напряжения, ну что, мы расходимся. А адвокаты как бы делают вид, что они уезжают. На самом деле они не уезжают, они возвращаются в комиссию. И насколько мы знаем со слов Тамары Степановны Кущенко, где-то в 4 часа утра появился Игорь Клименко, опять же в Затоцкой избирательной комиссии. Что там было в э -э -э, в этой калуарной комиссии? Какое решение было принято? Мы знаем, что поступило решение суда от 5-11 или от 6-11 снять Надежду Федоровну Ярцеву с кандидата. Но мы знаем, что закон обратной силы не имеет. Если сегодня на трассе случилась трагедия, погибло 6 человек, то даже если мы сейчас захотим вернуть это время, оно не вернется. Точно так же, если 31-го она восстановлена кандидатом, и выборы состоялись, и Ярцева победила. Как можно отменить ее как кандидата задним числом? Как можно отменить выборы, которые произошли. Очень, очень такое сильное давление. Это Рейдерский захват политической власти. Всеми путями, всеми возможными методами и всеми возможными путями прийти к власти во что бы то ни стало. Но что там до сих пор делает Игорь Николаевич или Премненко, я в общем-то непонятно, почему он настолько активно до сих пор вмешивается в работу Затоцкой избирательной комиссии. Вот на сегодняшний день сегодня был митинг, собралась вся громада собрались люди, которые высказывают э, свое отношение к этому процессу, что люди не учитываются, что наши демократические права вообще никто э, с ними не считается. И, в общем-то, принимается решение, что э, создается сейчас э, актив, и этот актив будет, уже выборы прошли ходить по домам, и каждый житель Затоки имеет право с паспортными данными еще раз честно и откровенно подтвердить свой выбор в пользу того или иного кандидата. Кроме того, сегодня было подписано письмо президенту Украины. Кроме того, мы на протяжении всего этого времени обращались и в ЦВК, и к президенту Украины, и в Генеральную прокуратуру, и кроме всего прочего, Конечно же, мы не будем сидеть сложа руки. Мы, если это на уровне области сомкнулось в кольцо, то в любом случае затока не сдается. Затока сегодня высказала уже еще раз мнение, что будут добиваться, чтобы Надежду Федоровну Ярцеву объявили так, как оно получилось. Понимаете? И только прозвучало сегодня что собираются заплатить постсовет в 4 часа, опять все жители Затоки пришли к поселковому совету, выразив свое единодушие за то, чтобы не было беспредел. Поэтому я думаю, что вот прослушав мой рассказ, можете послушать других людей, которые были свидетелями этого всего. Но я говорю, что если бы я там не была, то я, если бы мне рассказали, я бы может быть, даже и не поверила, но я была непосредственным участником этого беспредела.